Недавно мой канал получил страйк за контент сексуального характера, поэтому я не буду показывать свое лицо первые 15 секунд, чтобы их тупорылый AI не подумал, что я показываю волосатую В моем контенте в шортс я освещаю все возможные новости из игровой и стримерской сферы. И вот недавно мне прилетел бан, который я не смог вывести. Да, я по мнению YouTube пощу порнуху у себя на канале, который я веду уже более 2 лет. Я ведь так хочу, чтобы его удалили. Теперь я не могу пользоваться базовыми функциями YouTube для продвижения своего канала. Почему я не вывез? А потому что я не умею разговаривать с ботами, которые просто присылают одни и те же скопированные ответы, которых мне доказывают, что контентик такого характера в моем ролике все же присутствует. Знаете, почему я не боюсь восстания роботов, как в Терминаторе? Да потому что если Skynet будет работать так же, как боты поддержки Ютуба, то на их главный приказ уничтожить человечество система выдаст ошибку. К сожалению, данный приказ нарушает директивы сообщества. Попробуйте отправить запрос через 90 дней. Мы в полной безопасности, ребята. Они просто словят глюк на первой же серьезной задаче. Срочные новости экономики. В США и Европе зафиксирован резкий всплеск безработицы среди блогеров. Причина — новая пандемия под названием неаутентичный контент. Тысячи западных авторов с миллионными охватами выстраиваются в очереди на бирже труда. Но они не могут заполнить анкету, потому что на вопросы ваш род деятельности алгоритмы сайта автоматически выдает: извините, этот ответ создан и ваша анкета не аутентична. Да, ребята, я не единственный, кто пострадал от этих тупорылых машинных специалистов. Прямо сейчас по всему миру разворачивается настоящая драма. Алгоритмы YouTube, призванные бороться со спамом и генерацией, работают настолько что под раздачу попадают авторы с миллионной аудиторией, уникальным стилем и годами честной работы. И самое страшное в этой системе — ее абсолютная глухота. Когда нужно подать апелляцию, создатель контента оказывается заперт в бесконечном цикле общения со скриптами, которые физически не способны вникнуть в суть проблемы. Один из самых известных и абсурдных примеров жесткого сбоя машинной модерации — это история культового канала Lo-Fi Girl. Я думаю, вы о ней знаете. Популярнейший стрим с расслабляющей музыкой и анимацией узнаваемой всеми девчушки, который непрерывно шел несколько лет и имел сотни миллионов просмотров, был внезапно заблокирован алгоритмом долбоеб. Автоматическая система YouTube посчитала стрим нарушающим правила в отношении спама и мошенничества. Вы просто вслушайтесь в это мошенничество. Поверили? А это пиздец. Такие строчки мне выдал и от Google. Всегда проверяйте информацию, которую вам выдает этот псевдо-ИИ. Он пиздец постоянно. В реальности же канал банили дважды. Первый раз за спам по ошибке, а второй раз из-за ложного страйка от мошенников. Но тот факт, что из-за автоматических ответов на апелляции канал не мог добиться справедливости, все же имеет место быть. Канал создавал полностью легальный контент, имел официальные лицензии от музыкантов и был буквально символом платформы. Тем не менее, машина просто выдернула шнур из розетки. И только после колоссального резонанса в Twitter и давления со стороны миллионов фанатов, живое руководство YouTube признало ошибку, извинилось и восстановило канал. Но если бы не публичный скандал мирового масштаба, который недоступен таким каналам, как мой, боты техподдержки продолжали бы слать автору шаблонные отписки о том, что все проверено, нарушений со стороны системы нет. Да, ребята, это то самое будущее IT-технологий, которое мы заслужили. И что самое смешное во всем этом, руководство компании уже давно знает о такой проблеме, но не принимает никаких мер. А знаете почему? Вся причина заключается в том, что несмотря на то, что монетизация у каналов слетает, а сейчас задержите воздух, ведь несмотря на этот факт, YouTube продолжает показывать на этих роликах рекламу. Чего не смеетесь?
Схавали. Кто же получает за всю эту рекламу денежки? Что самое интересное, по итогу-то сделают виноватым именно ИИ. И так попытаются отмахнуться от исков от крупных каналов. Неплохая система, Нил Мохан. Ты реально поднимаешь бабки для своей компании. Чтобы придумать такую аферу, нужно быть действительно великим злобным гением. Я бы не удивился, если бы узнал, что данный дяденька руководил некоторыми честными компаниями в Индии, которые занимаются благотворительным обзвоном граждан США и Европы. Раньше крупные IT-гиганты соревновались в том, кто создаст лучшие условия для создателей контента. Была иллюзия партнерства, ты делаешь круто, мы делимся доходом. Теперь Google превратилась в классический цифровой феодализм. Блогеры — это крепостные крестьяне, которые бесплатно пашут на цифровых плантациях. У тебя могут быть миллионы подписчиков, но ты бесправен. Робот в любую секунду может обнулить твой труд, а на твоем месте завтра будет точно такой же наивный новичок. Мохан превратил технологический шедевр в конвейер по выкачиванию денег, где авторы просто расходный материал, топливо для серверов. Здравствуйте, мы должны вам сообщить. YouTube обновил свои правила. Теперь, если ваш канал забанил робот, вы автоматически переводитесь на тарифный план «Рабский премиум». Суть проста. Вы продолжаете монтировать свои видео, как и раньше, и зрители продолжают смотреть нашу рекламу, а все деньги уходят Нилу Мохану на оплату электричества для тех самых серверов, которые вас и забанили. Если у вас остались вопросы, вы можете связаться с нашей техподдержкой. И вот почему я решил записать этот ролик. Если мы проглотим это сейчас, то завтра интернет окончательно превратится в цифровую резервацию. Мало того, что нас доконали эти блокировки, так еще контент-мейкеры скоро просто потеряют интерес к данной деятельности. Мы стоим на пороге будущего, где корпорации пытаются полностью избавиться от человеческого фактора. Роботы будут штамповать контент, другие роботы будут его модерировать, а нас с вами превратят в бесправный молчаливый трафик. Мы не имеем права допустить, чтобы монополисты построили этот глухой цифровой феодализм. Нельзя позволить им изживать авторов и затыкать нам рты шаблонными отписками. Единственное, чего по-настоящему боятся эти алгоритмы, это публичность и массовый бойкот. Поэтому прямо сейчас максимально распространите это видео, ставьте лайки, пишите комментарии и делитесь этим роликом везде, где только можно. Нам нужно пробить этот информационный купол, чтобы каждый зритель и каждый блогер осознал масштаб аферы. Переходите на мои альтернативные площадки по ссылкам в описании профиля, ведь там честные правила. Да, ссылки именно там, потому что я не могу встраивать ссылки 90 дней из-за блокировки. Не будьте безмолвным топливом для их серверов. Time magazine selected its person of the year for 2025, and this time it was the architects of artificial intelligence. Interesting.